Здравствуйте, дорогие друзья! Вы смотрите «Вопросительную ухо-горло-носию» в студии Владимир Зайцев. Сегодня мы говорим об очень интересном таком явлении, когда пациент приходит к доктору и говорит: доктор, каждый раз, когда я чищу в ухе, я начинаю кашлять. Но вроде бы кашля у меня никакого не было, перестаю чистить, проходит время и все проходит. Так ли это? Давайте разбираться. В наружный слуховой проход отходит одна из веточек тройничного нерва. И когда или вы сами, или лор-врач очень активно начинает вам чистить ухо, то эта веточка раздражается, слуховой нерв раздражается тоже, и развивается выраженный кашель. И доктор должен, конечно, об этом знать. Когда он чистит ухо, когда он удаляет серную пробку, если пациент в это время кашлянет и наткнется на крючок воячика, то можно проткнуть барабанную перепонку или травмировать кожу наружного слухового прохода. Да и дома, когда вы чистите наружный слуховой проход от серных масс, очень важно не наткнуться на ватную палочку. Поэтому не бойтесь кашля, который провоцирует чесание и удаление серных масс из уха. Помните об этом, все дело в тройничном нерве. Вы смотрели программу «Вопросительное ухо-горло-носия». В студии был Владимир Зайцев. Друзья, если вам понравился наш ролик, пожалуйста, ставьте лайк. Не забывайте подписываться на наш канал и звонить в специальный колокольчик. Thank you.